Ну вот мы стоим посреди деревни, последней в селе. Село делится на деревни. Вот заброшенный дом. Следующий тоже заброшенный. Как видите, сараи там разобраны, доски вынимают. Вот. Это как гангрена. Гангрена, когда отмирает что-то, не чувствуется, но человек понимает, что ему конец, если она пойдет дальше. Вот эта гангрена, она уже посреди каждой деревни. Вот дом брата моего, троюродного Эдика, отца 3 детей. Работу здесь не нашел, поехал в Мурманск, но он сварщик. Поехал в Мурманск, распиливал лодки подводные наши, последние, которые на металлолом сдали. Ну и там же и погиб, дом стоит закрытый. Раковая опухоль, вот что это такое, она проникает везде. Ведь что такое, вот основа ее, сегодня тот, кто ворует, тот лучше живет. Раньше тот, кто больше воровал, тот дольше сидел. А сегодня тот, кто больше своровал, тот выше залез. Вот что сейчас происходит. Так, дорогие братцы, зачем нам это нужно? Вся деревня, весь народ говорит, что нам они вообще не нужны, все эти нынешние администрации. Они только мешают, они только палки в колеса ставят. Зачем тогда нам такая власть-то? Даже властью их нельзя называть. Поэтому, вот посмотрите на эту разруху. Ну вот, еще разрушенный дом рядом стоит. Почему бы здесь не жить? Почему бы здесь вот среди богатейшего края не работать, не трудиться? Да потому что нет нынешней власти, нет государства, нет того, кто позаботится о тебе, о том, чтобы твои плоды труда были востребованы. Ведь в семье нужен труд каждого человека. А если есть семья, а ты трудишься на свое, другой на свое, это не семья. Сегодня разрознено все, разбомблено. Поэтому необходимо нам сегодня ставить вопрос о русском государстве. Несмотря на всю эту химеру, несмотря на всю эту раковую опухоль народ вырежет в свое время, потому что она ему не нужна. Она съела вот все эти села наши, деревни. Зачем нам это нужно? Она съела наиболее работоспособных. Сегодня не говорят, но в столице, вот в Коми Республики, ужасающее положение. В Министерстве здравоохранения скрываются цифры о том, что на одного работоспособного мужика сегодня приходится 12,5 женщин детородного возраста. То есть положение без всяких там вот ткацких фабрик в Иваново, город невест называют, у них гораздо легче положение, чем у нас здесь. Почему? Потому что все мужики выкашены как на войне. Кто-то вот захотел жить еще нормально, и тот погиб в чужой стране, потому что здесь не нашлось места. А остальные выбиты Троей, Трояром, Снежинкой, Максимкой, Льдинкой, везли сюда всякую дрянь, всякую химию, убивали мужиков химией. Химическая война была. Причем война страшная, после Великой Отечественной войны не было таких потерь. Так вот, война идет, и в войне врага уничтожают. Вот что сделает наш народ, я думаю. И чем скорее он это сделает, тем быстрее дома наши заживут, тем быстрее нам понадобятся садики, пекарни, столовые, совхозные производства. Тогда оживут поля наши, тогда оживет Россия-матушка. Чтобы она ожила, сделай сегодня все для этого. Или, если тебе Россия не нужна, то ты не русский человек. Вот и все. Спасибо.